В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Марфирина Алексеева. Здравствуйте. 6-7 июня в Якутске проходит межрегиональный образовательный форум «Траектория взаимодействия семья, детский сад, школа». Мероприятие посвящено Году семьи в России и Году детства в Якутии. Участники форума обсудят широкий спектр вопросов о дошкольном воспитании и образовании детей. Гостья студии Елена Изотова, заведующая лабораторией дошкольного образования Институт развития здоровья и адаптации ребенка. Елена Ивановна, здравствуйте. Здравствуйте. На ваш взгляд, какова роль празднования Международного дня русского языка, который мы сегодня отмечаем? Ну, это замечательный день, и я поздравляю всех слушателей именно с этим праздником большим. Дело в том, что праздник русского языка или день рождения Александра Сергеевича Пушкина, по сути, это очень связанные события. Мы это понимаем, да? Потому что Александр Сергеевич – великий русский поэт. Но если мы говорим с вами о мировой практике празднования, то для нас с вами важно, чтобы все люди в любых странах могли погрузиться в российскую культуру. И будет ли это через стихи Александра Сергеевича, будет ли это через произведения Толстого, Достоевского, Чехова, для нас это не так важно. Главное, чтобы русская культура и русский язык был известен во всем мире, ни в коем случае не блокировался, и чтобы мы имели возможность коммуницировать со всеми другими государствами на великом русском языке. И, естественно, хотелось бы, конечно, чтобы произведения Александра Сергеевича Пушкина были в практике и семей, и детей, и для того, чтобы все, что касается русской литературы, безусловно, было известно во всей мировой практике. На образовательный форум, который проходит в Якутске, специалисты приехали со всего Дальнего Востока. Какие темы семинара наиболее важны? Форум посвящен не только вопросам дошкольного образования, но и начального образования. Кроме того, если мы говорим о дошкольном образовании, то сейчас очень важно все, что связано с реализацией федеральной образовательной программы дошкольного образования. Некоторые наши слушатели, может быть, не знают, что есть такая новая, единая для всех образовательная программа для организации, реализующей программы дошкольного образования. Это значит, что все дети в Российской Федерации, независимо от того, в каком месте они проживают, в какую организацию они ходят, имеют возможность получить обязательный минимум качественного дошкольного образования. Это очень важно, и я считаю, что некоторые родители, которые в настоящий момент еще не осведомлены об этом, обязательно должны получить эту информацию. Это одна из лучших разработок внедрений в отечественную образовательную практику. Именно этим вопросам, по сути, и посвящен форум различным сторонам и внедрения федеральной образовательной программы, и исследовательским программам, которые необходимы для того, чтобы она была максимально эффективно внедрена, региональным практикам, безусловно, в сфере дошкольного образования, которые, на мой взгляд, демонстрируют очень интересную составляющую, очень оригинальный, очень этничный, и я считаю, они совершенно заслуживают того, чтобы они могли быть внедрены в практику всей Российской Федерации. Можем ли озвучить пример такой практики? Замечательная игра, которую я сегодня видела, основанная на национальных играх Якутии, да, построенная по ходам, с использованием различных персонажей. Я была удивлена, потому что эта игра имеет возможность трансформировать эти фигурки, и некоторые сейчас педагоги продемонстрировали эти фигурки собственноручного изготовления, вырезанные из дерева. Это меня удивило и восхитило. Имеются ли отличия в дошкольном образовании в российских и дальневосточных регионах? Ну вот с момента внедрения федеральной образовательной программы, как я уже говорила, да, обязательный минимум, построенный на единых ценностях, он по сути является общим для всех регионов Российской Федерации. Но так сложилось исторически, что каждый регион Российской Федерации имеет свою специфику. Во-первых, это связано с языком, да? Во-вторых, это связано с социокультурными особенностями. Разные игровые практики, разные традиции в семье, разные праздники, разное словесное творчество, разная кухня, да, кулинария, разное все, что связано с народно-декоративным прикладным искусством. И вот эти все нюансы в совокупности представляют то многообразие,
которое, конечно, хотелось бы видеть в любом государстве любой страны. Но вот конкретно в нашем случае, в Российской Федерации, мне кажется, это оптимально существует с точки зрения и обязательного, ну что ли, общего для всех наполнения на единой ценностной платформе, но с сохранением уникальной региональной специфики. Если говорить о том, чем они отличаются, то это непосредственно нужно смотреть две разные практики, двух разных регионах для того, чтобы выделить какие-то их отличительные особенности. Какая роль отведена родителям в рамках федеральных образовательных стандартов в дошкольном образовании? Величайшая. Без помощи родителей невозможен эффективный образовательный процесс. И если мы говорим об образовательной организации, то и в рамках федеральной образовательной программы, и в рамках федерального образовательного стандарта всегда обозначается очень важная роль, связанная с родителями. Родитель должен понимать, осознавать, что происходит в жизни его ребенка, какой индивидуальный образовательный вектор ему предстоит, что он может конкретно сделать для того, чтобы развивать своего ребенка дальше. Да? Каким образом он может помочь ребенку максимально выразить и свои способности, и получить то образование, которое заложено в рамках новой образовательной программы и изначально подразумевается стандартом. Может ли якутская дошкольная программа патриотического воспитания «Родничок» масштабироваться и в других регионах? Конечно. Вы знаете, что «Родничок» была первой парциальной программой, которая прошла экспертизу парциальных программ. Да? Это новая экспертиза, которая связана с тем, что каждая парциальная программа сейчас должна не дублировать федеральную образовательную. Поэтому все парциальные программы, которые разработаны в течение последнего времени и сейчас, они так или иначе для широкого распространения должны проходить экспертизу. И вот «Родничок» была первой программой и продемонстрировала очень высокие результаты. Во-первых, она соответствует всем нормативным требованиям, которые предъявляются к парциальным программам, а во-вторых, она ориентирована на региональный компонент. Меня очень приятно удивили и фольклорные вставки, и ориентация на праздники, и культурная составляющая, элементы языка, да, с переводом и подбором синонимом в русской культуре, некие элементы блюд, которые рекомендуются. И все это вплетено очень органично в образовательный процесс. Поэтому я бы, конечно, рекомендовала эту программу, и она, безусловно, может быть включена в практику других регионов Российской Федерации. Но некоторые регионы, безусловно, имеют еще свои выраженные региональные особенности, и тогда они, безусловно, будут добавлять какие-то еще свои блоки для расширения культурных практик. Расскажите, пожалуйста, а с какой темой вы выступаете на форуме и что хотели бы донести до педагогов особенно? Ну, я выступала как раз с темой о федеральной образовательной программе, каковы ее итоги реализации за прошедший год. А я напомню, что именно этот год, собственно, пока еще весь возраст федеральной образовательной программы, она всего год назад была внедрена. Мы смотрели на те итоги, которые, собственно, мы сейчас имеем, и определяли, какие перспективы у федеральной образовательной программы, в частности, как раз в различных регионах Российской Федерации. Кроме того, в качестве выступающего и участника круглых дискуссионных столов мы рассматриваем проблемы диагностики, освоения ребенком образовательной программы, для того, чтобы понять, какие условия, какие особенности мешают ему в полной мере получить вот тот необходимый базовый уровень, о котором я говорила в самом начале. Именно для того, чтобы помочь ребенку освоить образовательную программу. Не диктовать ему те знания и навыки, которые должны быть, да, в качестве проверяемых, потому что мы помним, что дошкольное образование не является обязательным образовательным уровнем, да, а значит и не подразумевает каких-либо оценочных мероприятий. Но для того, чтобы максимально содействовать развитию ребенка, конечно, необходима помощь
психологическое, педагогическое. Один ребенок медлительный, да, другой, может быть, поздно заговорил, третий пока плохо владеет языком, а четвертый плохо бегает, потому что, может быть, у него имеется лишний вес. И вот эти все индивидуальные особенности ребенка не должны помешать ему в полной мере освоить образовательную программу. Именно с этим выступлением это выступление я также представляю на форуме. Кроме того, конечно, речь еще пойдет об осознанном и ответственном родительстве. Очень стратегически важная сейчас линия в дошкольном образовании. Каков вектор развития вашего института в плане сотрудничества с нашими республиканскими учреждениями? У нас уже заключено соглашение с лабораторией детства, которой руководит Семенов Юрий Иванович. И мы уже очень плотно сотрудничаем. И, кстати, как раз по апробации той программы, о которой я вам только что рассказывала. А сейчас мы рассматриваем и уже по сути на пути заключения соглашения о создании Дальневосточного ресурсного центра по реализации федеральной образовательной программы дошкольного образования. И нужно отметить, что это первый региональный центр в Российской Федерации. Расскажите, пожалуйста, каковы региональные особенности в федеральном стандарте образования? Федеральный государственный стандарт, образовательный стандарт дошкольного образования отмечает, что региональный компонент так или иначе может и должен присутствовать в образовательной практике. Но он дает на усмотрение организаций выбор, как определить литературу, на которой может основываться образовательная практика, кого обозначить и установить в качестве партнеров, сотрудников для реализации этой программы. И, конечно, обозначает очень высокую, значимую роль родителей в этом процессе. Спасибо большое, что уделили время и ответили на наши актуальные вопросы. Но я напомню, что в эфире была программа «Актуальное интервью». Оставайтесь с нами.